все живое особой метой, отмечается с ранних пор. Если не был бы я поэт, то, наверное, был мошенник и вор. Худощавый и низкорослый, среди мальчишек всегда герой. Часто-часто с разбитым носом приходил я к себе домой. И навстречу испуганной маме я цедил сквозь кровавый рот. Ничего, я споткнулся о камень. Это к завтраму все заживет. И теперь вот когда простыла этих дней кипятковая вязь, беспокойная, дерзкая сила на поэмы мои пролилась. Золотая словесная груда, и над каждой строкой без конца отражается прежняя удаль забияки и сорванца. Как тогда я отважный и гордый, только новью мой брызжет шаг. Если раньше мне били в морду, то теперь вся в крови душа. Уже говорю я не маме, а в чужой и хохочущий сброд. Ничего, я споткнулся о камень. Это к завтраму все заживет.